Здравствуйте, друзья! Настя Совбади снова с вами. И тема сегодняшнего выпуска будет питание. Мы поговорим о различиях питания химиков, о различиях питания натуралов и о различиях питания в разных возрастных группах. Но перед этим хотим сделать небольшой анонс наших будущих выпусков. Скоро Андрей начинает свою подготовку к одному турниру, о котором мы вам потом расскажем. Это будет интересный выпуск. Мы вам покажем, чем он затарился, в каком количестве. Вкратце расскажем, какая будет цель его этого курса препаратов, витаминов. В общем, вам будет интересно. А следующий выпуск будет также в недалеком будущем про мой мини-курс. Цель такого курса будет минимизировать риски, то есть, так сказать, поднять настроение. Но об этом тоже будет подробнее. Потом вам будет тоже интересно, поэтому подписывайтесь, кто еще не подписался. Следите за нашими обновлениями. И мы уверены, вам понравится. А теперь переходим непосредственно к теме сегодняшнего выпуска и поговорим о питании. Сначала вспомним, как молоды мы были. Ну, так как мы уже давно в натураху полностью никто не тренируется, то вспомним наши молодые годы и клиентов наших подопечных. Как люди питаются в 20, в 30, 40 лет, не используя препаратов. В чем отличие? Да? Ну что, в первую очередь, наверное, ни для кого не секрет, что отличие возрастных групп это, конечно же, в метаболизме. Что нам это дает, что дает это человеку? Отличие в метаболизме дает возможность при определенном колораже, который человек набирает, при определенном ассортименте продуктов, по-разному их усваивать. Андрюха, про своих молодых клиентов вспоминаем. 20 плюс. Или себя вспомни. До 20, пока ты не химичил, или вот твои ребята... Что ели, как ели, что себе позволяли? Ну, в основном люди пытались набрать массу. Молодые, да, сухие молодые ребята, сухие. первое, как же, большинство. Поэтому ели они, в принципе, все, что хотели. И очень много было простых углеводов, очень много было сладкого в рационе, однозначно. И это все горело, поэтому это не мешало им. Это добавляло им лишние калории, энергию, и это все горело и не мешало им тренироваться и, как говорится, потихонечку набирать вес, но вес более-менее правильный, без жировой прослойки. Да, мы сейчас, только не подумайте, что мы призываем в 20 лет жрать как можно больше сладкого. Это мы сейчас говорим по факту, то есть что было, что это большинство история. людей... Да, история, что себе могут позволить именно молодые люди. Также, если, вот помню, у Димы был такой паренек, сейчас он очень брутальный, Жека, которого бабушка привела, он был такой слоник, такой слонопотамчик, толстенькие ножки, маленькие ручки, пузик, мордочка, то же самое, да, сладким, возможно, Дима, ты его ограничил в сладком? Да. Дима, ты его ограничил в сладком, но он нормально тренировался, что еще получается, благодаря молодецкому метаболизму? Он очень быстро и хорошо подсушился, годик-два, и он уже прыгал на скакалке, по сколько, по 1000 раз у тебя? Больше было. То есть в этом, конечно же, основное отличие людей молодых. То есть это метаболизм. Вторая категория 30+. Также ни для кого не секрет, что с каждым десятилетием наш метаболизм замедляется. Андрюха, себя вспомнишь по питанию, по углеводам? Хотя ты уже Да. был разогнанный, тебе было все Я равно. был разогнанный, я всю жизнь был худой и маленький, поэтому я после соревнований и до на торт еще сгущенку выливал и пил чай с 7 ложками сахара. Да, ну Поэтому Андрюха, я это у нас очень отдельный много случай. Сладкого ел очень много, но все в топку сгорало моментально. Кстати, да. Я тогда тоже еще в 30 лет, в принципе, о сладком не задумывался. То есть я его ел когда хотел. В принципе, я знал, что впереди будет курс, большой или маленький, все сгорит сразу после, И оно до не тренировки, задерживалось. и после. Да, фигура. Но любом. хочу вот поделиться наблюдением, Андрюха, ты подтвердишь, если нет, были у тебя. Сейчас вот появилось, особенно в последние времена, с нашей, видите, говняной едой, вот много приходит молодых парней, 30+, и уже с утокенными кругами спасательными на животах. Даже бока больше, Бока, у разъеденные. некоторых сиськи висят, Ужасно, да. жопины уши появляются. Да. О чем это говорит? То есть после 30 лет метаболизм гораздо уже хуже, чем у 20-летних. Плюс добавьте качество еды отвратительное зачастую. Фастфуды, то, что появилось. Ну, и плюс эти люди зачастую уже семейные, когда они учились в семейные, институтах. либо сидячая работа. Да, они бегали, искали, были в поиске. Сейчас у них у всех под жопой машины в основном. То есть Кстати, есть, тоже многие, это, да. конечно, не двигают, они в туалет ездят уже на машинах, они не ходят.
есть жены, которые готовят им кушать. А как правило, какой образ жизни? Утром перекусил, если перекусил, Да. днем абы как, а вечером пришел, пол холодильника скушал и спадки через полчаса. Это то, о чем мы рассказывали И всё. в нашем выпуске о полезности завтрака. То есть люди сейчас как едят? Мало утром, больше в обед и совсем больше вечером. Семейный ужин. И у них получается вот такие фигуры. Да. Пирамидка. Да. Вот. А то, что мы говорили, если хотите, посмотрите наш выпуск про завтрак. Утром столько, днем столько, вечером столько. Также будет меняться и фигура. Поэтому если взять разницу 20-30, то существенно уже количество углеводов у многих, особенно у ребят, которые не употребляют стероиды, вот это уже начинает внешне сказываться. Теперь говорим про категорию 40+, но туда же можно всех. Видите, самая большая проблема, наверное, да, 40+, это у людей приобретенные заболевания. Многие уже получают и заболевания ЖКТ, и еще какие-то природные, неприродные. Язвы зачастую бывают. Кстати, да, гастриты, те, которые в 30 не изменили, про которых мы говорили, свой образ жизни, получают как минимум предъязвенное состояние гастрит, у кого-то уже там начинается много белка в почках и так далее и тому подобное, поэтому питание 40-летнего, пусть даже такого маломальского спортсмена, должно отличаться. Однозначно. А те, у кого не отличаются, те начинают больше ходить к врачу. Потому как врач будет всегда присутствовать в вашей жизни, но его может быть много, а спорта мало, вынужден. А может быть наоборот, спорта много, а врачей мало. Тут уже будет зависеть от вашего, так сказать, интеллекта и спортивного, и по жизни. Поэтому, естественно, чем больше возраст, тем больше надо следить за питанием. Не все это делают, и поэтому человек почему так часто и расплывается. Метаболизм после 40 еще замедляется. И даже количество не только простых углеводов сладкого, как Андрей говорит, а и тоже излишнее количество белка может на поджелудочную повлиять, ферментов не хватает, да? Да. Что там, панзинорм пьют, да? Как это? Панзинор, криончик. Криончик. Вот, кстати, совет небольшой. Если у вас не усваивается достаточное количество белка, какие-то всем тошнота, Андрюха, да? Тошнота, да, бывает даже легкое чувство рвоты. То есть это говорит о том, что поджелудочная не справляется, поэтому в 5-7 дней желательно пропивать вместе с каждым приемом пищи или панзинорм форте 20 тысяч единиц, или крион 25. Вот, достаточно содержательно. Поэтому, если сейчас кратко подытожить, молодым как набирать легче, так и сушиться легче. Благодаря 100%. естественному метаболизму, даже без стероидов. А вот возрастным обязательно рекомендуем учитывать вот эти вот возрастные изменения природные. Неважно, на БАДах вы сидите или же просто вообще без ничего. Хотя это тоже не совсем грамотно. Да, на чем вы не сидели. Питание это основа, что бы вы ни принимали. Да, и надо учитывать возрастные изменения, иначе вы будете больше дружить с докторами, нежели с тренерами. В принципе, вроде все понятно. Ой, еще прикол. Да, не, это уже про стероидных, про пацанов поговорим сейчас. Что позволяет себе спортсмены в питании при приеме стероидов? Ну, то, что Андрюха уже сказал, он сладкого жрал без меры. Все. Я До 35? позволял себе, Ага. да, все. Все. И ночью вставал, жрал, если хотелось. И, просто определенные, неопределенные практически все стероиды, они все равно влияют на обмен веществ. Они хорошо разгоняют это все. Оно хорошо все усваивается, идет в топку. Но опять же таки, я себя не беру, я профессиональный спортсмен. Я этим начал заниматься с 15 лет. А те, кто начали заниматься с 35 или 40, то тут все равно надо немножечко учитывать этот момент. Да. Потом, если взять Андрюху, допустим, как у нас максимум по приему витаминов, то мы с Димоном где-то были вот 10-15 лет назад в средней категории, назовем так. Я курсил для того, чтобы просто хорошо себя чувствовать, поднять себе настроение. Была у меня определенная цель, я ее озвучу потом в последующем выпуске, когда будем про курс говорить. Димончик, в принципе, так же, то есть нам надо было для работы, для чего. Но мы тоже, у нас был всегда хороший аппетит. Вот, в среднем возрасте, при приеме препаратов ночью. Помнишь, Димчик? Мы приходили утром на работу и рассказывали, кто когда в ночью встал и кто что хавал. И консервами подъедались, рыбой. И чувствовали, самое интересное, себя хорошо. В 35, 36, 34 отличный был аппетит. То есть масса набиралась гораздо быстрее. Ну, в общем, тело восстанавливалось лучше.
и даже после приема стероидов восстанавливался общий, все показатели организма гораздо быстрее. Поэтому было легко, хорошо и красиво, и казалось, что жизнь крутится вокруг нас. Вот, дальше. А вот теперь интересный момент. Вот многие люди так на стероидах разгоняются, привыкают, вот ввозят в привычку, извините, есть так, как хочется. Мы не будем говорить, как попало, а как хочется. В жизни и так мало удовольствий. И что у нас подстерегает? Когда человек прекращает принимать стероиды, но это не про тебя, ты никогда их не прекратишь Не принимать. прекращаю принимать. Ну, кстати, это касается и всё на своем идет. опыте, могу сказать, и Димчик не даст соврать, подтвердит. Остается привычка перегружать себя углеводами. То есть человек привык, допустим, есть углеводы с утра, простые, я имею в виду мучное, сладкое, и в обед. Да, там после 30 уже на ночь не еди, вроде по уму. И что потом? Стероиды уходят, а Колораж метаболизм остается. и метаболизм замедляется. замедляется. И трата калорий в течение дня меньше, а употребление калорий больше. Или на таком же уровне, Короче, как было. создается префицит калорий. Да. Их больше, чем надо, и появляются ненужные жировые отложения. Появляются бока. И самое интересное, мозг еще не готов это принять. То есть как? Я же нормально, я же так всегда ел. Ничего вроде Я бы ж не должно тренируюсь. быть. Да, Я тренируюсь. Все. А метаболизм плюс отмена курса. Межсезонье. Обычно межсезонье, допустим, у меня 3-4 месяца перерыв. Вот сейчас 5-й месяц без ничего. И ты смотришь, а уже бока не те, которые хотелось бы. Вообще они нафиг не нужны. А они уже есть. И это именно вот привычка перегружать себя простыми углеводами, что приводит к излишнему ожирению. Так, ну если с углеводами все понятно, перегружать себя углеводами как без стероидов, так и под стероидами нежелательно, особенно с возрастными изменениями, то есть такой еще стереотипчик у многих убеждений, что белка можно жрать без меры. А это тоже не Ошибочное всегда мнение, правильно. да, Хоть потому с формой, что хоть без. интоксикация белка, она тоже очень Продукты вредна. распада белка. Конечно, Интоксикацию, правильно? происходит гниение, и нет никакого в этом смысла. Поэтому даже на стероидах надо соблюдать. Сейчас ну, тут скажем чуть-чуть так, разберем, да. То есть определенную организм дозировку. может усвоить определенное количество белка без Ну, химии, раз. Да. С химией, грубо говоря, он может усвоить чуть больше белка, Да. 2. Но если будет переизбыток его все равно, даже под формой, то есть будет вот этот процесс, Будет распад. гниения белка, Да. это пойдет токсины, короче, которые реально... И ничего вы толком не наберете. И вот тут можно поджелудочную подсадить, да? Да. Первая Ну, и с фаза, конечно, почками. как ты сказал. И с С почками могут быть проблемы. вопросы, да. Поэтому белка это то же самое касается. Надо быть, ну, в первую очередь, надо прислушаться к организму. Это да, и плюс меняйте белок, ребята. О, Не- вот про нельзя, это, пожалуйста. нельзя сидеть постоянно, например, на одном филе курином Как ты или мне на говорил? курятине. Я курятину ел. На индюшатине. Ты ж так делал. Так делал, да. Ну Это так я же на плохо. своих ошибках рассказываю вам. И я дошел до того, что у меня организм начал отторгать курятину в отварном виде, любую, просто отторгать. Вот тут сейчас поделимся. Кстати, когда я первый раз готовился на соревнования, ты меня курировал, и ты мне рассказывал про свои тефтельки, которые невозможно было запихивать. Я послушал, он говорит, тефтельки там какие-то, курица и все, кирдык. Мне это не понравилось, вкусно жрать. Я туда начал сами эти тефтели в фарш добавлять чуть-чуть овощей. Они добавили привкуса нормально, морковка, болгарский перец, не помню, что это хрень. И уже еда получилась вкуснее. На моем рельефе это никак не отразилось. Фотки могу показать. Там я пересушился даже больше, чем надо. Вот. Андрюха сейчас тоже подтвердил, да, что не нужен был такой строгач. Не Это нужен- отварную не курицу, нужен был, нет, которая да. давится. Это Потом была что еще ошибка. нам? Рыба, она легче, да, усваивается? Рыба легче, морепродукты. О. То, Я- кстати, они тоже тяжело переваривать. С ними перебарщивать в количестве нельзя. Ну, в количестве нет. А для но- разнообразия, Да, да? для разнообразия. Говядина заходила очень хорошо, индюшатина заходила. И не надо есть только все отварное. Очень хорошо мариновать мясо. Утром замариновали, вечером на сковородочку, на маленький огонечек, Вот эти протушили. непригораемые, правильно? Да, Там вода протушили, выделяется. слили вот это вот все, вилочкой на тарелочку себе выложили. И обязательно перед каждый прием белка такого должен быть салат зелень. О, из зелени. клетчатка. Да, должна быть грубая клетчатка. Все, вся зелень. Петрушка, укроп, листья салата, кинза, брокколи, лист, капустный лист, все что угодно вот такого типа. Не огород наш обычный, а вот такой салатик надо кушать с белком. Кстати, да, Тогда по это рецептам. поможет вашему организму справиться. По И рецептам. меняйте белок. Смотрите, да, то есть про разнообразие белка. Чем разнообразнее продукты белково содержащие, тем меньше вас организм будет тошнить. Это первое.
про клетчатку все понятно, чтобы белок лучше усваивался, а не гнил. Нужно, к примеру, порции мяса там в 3 раза больше клетчатки или неправильно? Или в два? Ну, 50 на 50. Там 150 грамм мяса, 200 грамм Ну, это тоже, клетчатки. наверное, лично, это Ну, все да, у кого как это- желудок. И третье вот по рецепту. То есть, смотрите, отварное, да, это самое простое, понятное. Раз. Тушить можем? Можем. 2. В духовке запекать можем? Можем. 3. Сковородка обычная, непригораемая, под крышкой, оно почти как тушиться будет, без масла тоже так, да? Гриль. Да. Гриль, отлично, 4. То есть, видите, на самом деле, когда говорят, качки, у меня один какой-то там полупокерный товарищ говорит, ты себя во всем ограничиваешь, что, с ума сошел? В чем я себя ограничиваю? Разве что на масле на жирном не жарю. А так едим, в принципе, нормально. То есть, а как тогда еще питаться? Вот. А если вы еще в салатик добавите оливкового масла немножко или Или льняного, льняного. О. тогда это вообще сгладит все негативные эффекты приема белка. Кстати, о льняном масле. Ребята, это самый, наверное, простой и доступный источник 3 омег. Это ненасыщенные жирные кислоты, которые влияют на вывод холестерина, на очищение, которые влияют на вашу кожу, ногти, волосы. Это что касается особенно женщин-спортсменов, то есть, чтобы у вас, извините, морда лица не старела. Это очень-очень легко, ну, нормальный, плюс это вкусно. То есть салат добавляют уже ложечку льняного масла, Немножко, это тоже да. хорошо. Поэтому еще один маленький лайфхак. Вот, кстати, да, я уже как бы не молодой, Андрюха тоже не молодой, Димон тем более. Мне уже мясо, вот неважно, вареное оно или тушеное, вот реально, ну реально не заходит. Очень часто делаю котлеты, то есть все это фигня уже, говорится, как для дедов беззубых, перемалывается. Вот сегодня только наделал. С куриного того же филе, но туда пошла болгарский перец, туда иногда добавляются грибы, туда можно добавлять лук, чеснок, морковку. То есть, и в итоге у вас получается не просто кусок мяса, который надо проживать, а уже там какие-то витамины останутся даже после термообработки. В духовке все на, это как она, на фольге. Это делается, эти котлеты могут быть паровыми, эти котлеты могут быть там заливными, какими угодно, и вам не надо будет вот это вот пережевывать эти мясо-волокна, Да. оно быстрее, так? Да, и очень многие тоже еще, забыл я сказать, используют мультиварочку. Да, Мультиварки мультиварка, тоже пароварка. хорошо, да, То есть, в заходит. принципе, не обязательно вот этой давиться куриной грудкой. То есть, Вообще вариантов не по рецептам. Кстати, если у вас будет желание, присылайте нам вопросы, и мы попробуем составить список самых, ну, нами опробованных популярных рецептов, что можно сделать вот с мясом, котлеты, тефтели, там, на быструю руку, на скорую руку, для ленивых качков. Если будет такой запрос, мы посвятим этому кулинарному шоу целый выпуск отдельный. Еще один интересный момент вот про молочку. Сейчас куча нутрициологов развелось, диетологов, все самые грамотные, прям куда-то эту молочку кричат, что вообще все вредно, супер-пупер вредно. Ну не знаю, вот допустим, я нормально ее воспринимал с детства, Андрюха, ты как? Я так же Твои само. люди, клиенты, Вот, как? и По мое опыту. мнение такое, лично мое мнение. Бытует много всяких разговоров. Если человек принимал молочку с детства до какого-то определенного возраста, а потом организм начал отторгать, а это одно. Если человек все время принимает, и Хорошо, все подожди нормально. секунду. Как это другое. отторгать? В чем это выражают? У меня говорят, у меня не воспринимают. Что значит не воспринимают? Воспринимает, то есть это могут быть диарея раз, это может быть человек просыпается утром и он залитый водичку задерживает организм, это два. Вот такие вот моменты. Понимаешь? Как надо Да. водичкой залиться, чтобы так молочку, Вот сколько я- ее сожрать, Ну я чтобы не не знаю, но воспринимать. я тебе говорю, вот есть такие люди, которые, поэтому А есть такие люди, которые выпили стакан молока, говорят, ой, у меня в животе бурчит, я не воспринимаю молочку. Ну ё-моё, ну пойдите тогда вообще в капсулу ляжьте времени, если у вас животик забурчал, прям ничего не будем есть тогда. Прям беда-беда, печаль Ну, какая. Ну да. это ж от людей зависит, я что тебе говорю. Короче, что- меньше мнюхи надо по Да, поводу и молочки. в целом, ну, я считаю, что принимать ее можно и нужно, и нету здесь ничего такого опасного. Единственный момент, то это я бы не рекомендовал принимать на ночь, и все. Не рекомендовал. Не рекомендовал. Вот, хорошо. На ночь, ладно, да, ты мне тогда говорил тоже избавляться от молока, вернее, протека на молоке, когда мы сушились уже на Ну, тут соревнованиях. были тонкости уже, нюансы. Где-то, да, существует мнение, что чашка молока не вредна. Ну, его обычно сейчас люди, если принимают, мало кто в чистом виде. Ну, я, может, пью, 100%. только в кофе добавляю. Далее, творог тоже мы исключали, но, опять же, творог продукт полезный. Полезный. Кальций, шмальций, белок, вообще, офигеть, сывороточный протеин, фактически это то же самое. Единственное, ну, есть же куча вариантов, вот сейчас поговорим о рецептах, как мы говорили про мясо. В запеченном виде воду не тянет на себя.
Не тянет. Я использовал запеканку. Запеканки в делаем, духовке, да. делаем. Протеин Но туда можно добавить? можно. Вообще отлично. Вместо сахара лишнего Да. и вместо муки Протеин. лишней. Даже протеин. немножечко изюма можно добавить. Да. И да. все. Только кушать это на завтрак, а А не вот на и ни ужин. хера, я на ужин кушал. Ну, блин. видишь, а я на И я завтрак этим только кушал. спасался, и ни капли жира не было. Вот. А Видишь, почему вот на завтрак? Два человека, ну, например, для меня это была тяжелая пища. Запеканка? Да, и у меня очень долго мне не хотелось кушать. Поэтому для меня был вариант скушать ее на завтрак, прийти на работу, оттренировать человека и заняться Ну своей это ты на тренировкой. сушке говоришь или вообще? Это я на сушке говорю. А, на сушке. А в межсезонье, пожалуйста, вы едите молочку столько, сколько хотите, и в таких количествах, и в любое время дня и ночи. Как Ну ладно, говорится. по молочке давайте маленький итог. То есть, да, естественно, желательно за жирной молочкой не гнаться, да, то есть сливки, жирное молоко, жирный творог нет. Второе, в запеченном виде молочка, запеканка, сырники. Это, кстати, сырники тоже можно в духовке делать на пергаменте. Конечно. У меня друга жена делает. Опять же, в это все добавляем протеин, повышаем белковый индекс, убираем нахрен муку, лишний сахар. И получаем офигенный диетический продукт, который не задерживает воду. Плюс мозг получает сигнал, что он получил десерт. Да. Вот Ну, эти просто три изюминки, они дают десерт. Только не едим сырники с нутеллой и со Не, сметаной. не. И Вот все. это Сорные продукты убрали, да. То есть, в принципе, ну, классная вещь. А молоко в кофе, ну, если вы чувствуете, как Андрей сказал, вас там подзаливает слегка, вы так прям себе меряете. Как раз молоко в кофе не зальет. А Ну, наоборот, я к тому, что с утра выпьете чашку кофе с молоком до вечера, а у вас еще днем тренировка, то ничего страшного вообще не случится. ничего, вообще. Даже если вы на сушке. В 100%. принципе, я на сушке кофе с сахаром пил, и это меня единственное, что спасало. Это запеканка, сахар. Мы запеканками этими только и подкреплялись. Да. Потому что сладкого ничего нельзя было. А минки сладкие и запеканки. Это вот десерт был возможный, допустимый. Ну, там кусок протеинового батончика Уже перед лишнего. трешей. То есть, в принципе, рацион, как у химиков, как и у натуралов, огромный, вкусный. 100%. Можно себе позволить, ну, в принципе, все. Единственное, что мы не рекомендуем сейчас уже по прошествию опыта, да, это вот этой сорной пищи, этих вот сахаров непонятных, тугоплавких жиров, это очень вредно. Там, где содержится пальмовое, кокосовое масло, вот это, конечно, сейчас проблема. Это хуже, чем ГМО, потому что выгнать его с сосудов с каждым поколением все тяжелее и тяжелее, и от этого все проблемы, вот именно от тугоплавких жиров, насыщенных жирных Да. кислот. Поэтому это старайтесь избегать с молоду, чтобы потом не тратиться на аптеку, не выгонять это из своего организма. Я прав, Андрюха? 100%. Да, мы так делали, но вот сейчас, делимся опытом, мы Не этого надо крайне не делать. рекомендуем. То есть приучайте себя в той или иной мере более-менее сбалансированно. Мы не говорим слово диета, нихт. Это слово для идиотов диета. Или для больных людей. Но коим, я надеюсь, вы все не являетесь, вы все здоровые, грамотные люди. Вот диета это все как бы полная хрень. Есть для нормального человека нормальное сбалансированное питание. Правильно? Да. Все, приучайте себя с молоду, неважно, на стероидах вы, в натуральную вы тренируетесь с БАДами, к сбалансированному питанию, к молодости, чтобы не вошло в привычку есть что попало. И тогда, в принципе, по праздникам, да, можно себе позволить все угодно. 100%. Кто называет И чипи, еще не там. обманывайте свой организм сахарозаменителем и колой зеро. Это такая хрень. Если вам захотелось, скушайте или выпейте с сахаром сладкий чай, кофе и выпейте стакан нормальной кока-колы. Но не злоупотребляйте. Ну не злоупотребляйте, да. Не надо вот это себя обманывать. И если кола 0, это значит хорошо все. Нет, это еще хуже, чем обычная. Поверьте мне. Это как Сахарозаменитель. эти самые сигареты, такие или айкосы, все это Да, фигня всё одна. это гадость. И последнее, наверное, что посоветовали бы тоже всем, это уменьшить количество еды на ночь. Вот, неважно, натурал, приверженец БАДов и стероидов. Вот хотите, чтобы в принципе у вас все с фигурой было нормально и со здоровьем, не обжирайтесь на ночь. На завтрак можно есть много. У кого не получается много, делите завтрак на 2 части. Это самый простой способ. И тут еще зависит, когда у вас работа, когда тренировка. То есть обед можно есть много, ужин делите его на 2 небольших части по минималкам. Вот. Наверное, так будет правильно, да? Да, и последний прием пищи за 2 часа до сна желательно. Ну, опять же, он должен быть легкий. То есть, Легкий. если вы там не на сушке, то есть это может быть немножко творожка, протеиновый коктейльчик, да? Кстати, тоже лайфхак. То есть протеинчик, туда добавляйте пару ложек творога нежирного. В итоге он чуть-чуть гуще получается, как кефирной субстанции. Тяжести для желудка 0.
Да. Индекс белковый хороший, восстанавливается после трудного дня и тренировок организм норм. Сколько там мы получим? Где-то 20 грамм белка плюс 10 грамм из творога. Грамм 30 белка качественного, Ну, сывороточного как раз перед сном. Достаточно, чтобы уснуть. То есть, если и человек ложится не нормально, не грубо говоря, голодным. в 11, то есть в 9, полдесятого можно такой коктейль выпить, правильно? Или Да, нет? да, Или это да, поздно? да. Нет. В 9 можно, если в 11 Да. ложиться. Не поздно. А в 6 часов вы, пожалуйста, съедаете какой-то белковой пищи, например, там рыба легче усваивается, чем другой вид мяса, да, с салатом или там... Рыба, говядина, индюшатина. Ну, говядина, пожалуйста. наверное, тяжеловато. Ну, тяжело. Ну, вот рыба, индюшатина, морепродукты. Ну, короче, немножко белка. То есть это первый ужин, и вот второй кисломолочный, либо протеины. Но это все, опять же, индивидуально. То есть мужчина это один будет рацион. Девушка, которая не гонится за мышечной массой, это другой рацион. Подросток это одно, возрастное другое. Это все как бы общие правила. И надеемся, вы их правильно поняли, правильно интерпретируете и не будете на нас злиться, если мы что-то не учли. Будут вопросы, задавайте. Вот. Поделились просто своим опытом. Мы ни в коем случае не призываем ешьте так, ешьте не так. Можете делиться своими рецептами. Нам очень нравится, когда в комментариях вы между собой обсуждаете какой-то вопрос. Нам это приятно действительно. Поэтому будем рады поучаствовать в таких обсуждениях и по поводу еды, и по поводу предстоящих наших выпусков, которые мы, еще раз напомню, подготовим. Андрухин будет летний набор, назовем его так, да, соревнованиями. Мой мини-курс, который будет, назовем его, мини-курс на настроение по принципу не навреди. И, возможно, у Димончика летом тоже будет такой, у него раз в году всего небольшой курс, если он захочет. Он тоже с вами этим поделится. Поэтому до новых встреч, будьте с нами. Константин, Андрей. Дмитрий, Дмитрий. мастер софтбади. Всегда с вами. До новых встреч.